Друзья, у нас двойная хорошая новость. Во-первых, у нас вышла очередная новинка. А во-вторых, это первая полноцветная книга, новый виток развития проекта «Книгодел». Данная книга о том, как происходит бесструктурное управление обществом. Иными словами, что через фильмы, музыку, средства массовой информации мы впитываем определенные образы или модели поведения, которые приводят к реализации в жизни сценариев, выгодных кому-то, и часто не нам самим. Благодарим проект «Научи хорошему», который предоставил макеты для печати. Данную книгу, как и много других для самообразования, вы можете найти на сайте книгодел.ком. Все полезные ссылки в описании.